枷锁已被打破，我将不再认输。武魂殿，你们的皇帝回来了，我将不受限制。 6 священнослужителей были посланы самим Тяндаолю. Сам он не появится у перевала Дзелин, так как занят испытанием Тяньринсюя. Его первостепенная цель – помочь внучке стать богиней-ангелом. Услышав о ранении Бибидун и о тяжелом положении войск Духовной Империи, Тяндаолю не мог бездействовать. Все же он тоже нес кое-какую ответственность за духовный храм. Как старший священнослужитель, он покомандовал всем 6 жрецам идти на подмогу к перевалу. Какая у него была цель? Вполне возможно, он мог воспользоваться слабостью Бибидун в это время, чтобы отнять ее власть. Без сомнения, Тяндаолю помнил, что Бибидун убила его сына, Цянь Цюньцзы, но он не пытался отомстить. В то же время и Бибидун, питая ненависть к ангельскому роду, не могла напасть на Тяндаолю, учитывая его силу. Они оба 99-го ранга, и неизвестно, кто в итоге победит. Какими бы ни были мотивы Тяндаолю, но он приказал 6 великим старейшинам Зала Духов помочь в защите перевала. В их числе был и Золотой Крокодил 98-го ранга, самый старший из всех. Он был даже старше Тяндаолю и Танчэня. После того, как Танхао забрал Тансана и они вместе вернулись в лагерь, наступило небольшое перемирие, а точнее пауза в войне. 6 жрецов после появления Танхао и Тансяо даже не пытались преследовать их. Обе стороны понесли колоссальные потери. Они молчаливо очистили поле боя почти одновременно. Духовная Империя убирала трупы Урва и на перевале Дзелин. Небесной Империи было немного легче убраться, и они больше помогали раненым и лечили пострадавших. По сути, нынешними силами взять перевал Дзелин у войск Небесной Империи нет ни шанса, особенно учитывая присутствие 6 великих титулованных. Поэтому Тансан предложил лучшее решение. В это время короткого перемирия он отправится завершить 8 и 9 испытания и пробиться на 100-й ранг. Вот тогда он будет достаточно силен, чтобы положить конец этой войне. А в это время Бибидун, тяжело раненая, находилась внутри крепости. Золотой Крокодил передал ей приказ Тяндаолю вернуться в столицу, духовный город. Бибидун, сопротивляясь чувству слабости, хлопнула по столу и яростно смотрела на Золотого Крокодила и других великих жрецов. Как она, императрица Духовной Империи и понтифик, будет подчиняться кому-то? Бибидун властно сказала: «Второй жрец, не забывай, что я имею высший статус в Духовной Империи». Но Золотой Крокодил холодно улыбнулся. «Как дерзко! Бибидун, не забывай, что Духовная Империя принадлежит нашему Залу Духов. По правилам, Дворец Старейшин имеет право смещать Верховного Понтифика. Как жрецы Дворца Старейшин мы обладаем решающей властью. Ты смеешь противиться приказу первого старейшины?» В глазах Бибидун потемнело. Она почти потеряла сознание. К счастью, Хулена была рядом с ней и помогала ей. Конечно, Бибидун возражала. Раньше она бы не послушала зал старейшин. В прошлом она всегда тайно подрывала авторитет дворца, и все те титулованные, которые не состояли в нем, в основном были у нее в подчинении, такие как титулованные Хризантема, Призрак, Змеиное Копье и другие. Можно сказать, до этого времени Тяндаолю и Зал Духов совсем не вмешивался в ее дела. Она уничтожила клан Тирана Дракона Синей Молнии, напала на клан Семи Сокровищ, провела переизбрание кланов и основала новую империю. Она не ожидала, что жрецы по приказу Тяндаолю вмешаются сейчас, чтобы вырвать ее власть, когда она будет слабой и раненой. После чего Золотой Крокодил сказал: «Посмотри, в какой большой кризис ты ввергла империю. Если бы мы не прибыли вовремя, перевал Дзелин мог быть разрушен Небесной Империей. Если бы они это сделали, наш Зал Духов был бы разрушен твоими руками. Такой большой ошибки достаточно, чтобы мы тебя свергли. Поэтому первый жрец велел тебе вернуться во дворец Верховного Понтифика. А пока мы будем командовать здесь, пока не прибудет Верховный Жрец». Да, Золотой Крокодил сказал, что придет Тяндаолю, но на самом деле он таким образом только припугнул Бибидун. Если и был кто-то, кого она все еще боялась в Зале Духов, то это был только Тяндаолю. Бибидун ответила: «Отлично, я возвращаюсь во дворец Верховного Понтифика. Нана, пошли». При поддержке Хулены Бибидун ушла крайне неохотно. 6 жрецов не беспокоились о том, что она проделает какой-то трюк. С абсолютной силой 6 из них они не боялись ничего, что могла бы сделать Бибидун. Без ее силы все было бесполезно. Даже если Бибидун полностью поправится, все равно справиться с 6 из них будет невозможно. Итого, Бибидун сместили с командования. Управлять защитой перевала стали 6 жрецов. Эта ситуация дала небольшую передышку всем войскам. Как это будет в аниме, посмотрим.
Большое спасибо за просмотр. Напишите, как вы относитесь к тому, что Бибидун лишили власти. Подписывайтесь на канал и всем пока.